одном из наших проектов есть такой камин, который от пола до потолка. Для него мы смотрим камень. Это мрамор Silver Wave, полированный. Центральную часть камина мы планируем сделать цельную, чтобы в ней рисунок был переходящим и непрерывным. Размер у этого слэба 3 метра на 1,90 м. Нам он подходит для камина. Нам нужно 2 таких листа, чтобы сделать центральную часть и боковины. И также осталось место для притопочной плиты. Этот мрамор мы забираем нарезку, перевозим к себе на производство и начнем работать с ним.